Друзья, всем привет! Вы, как обычно, находитесь на канале отдыха от А до Я. Идем мы на пляж. Хотим сегодня посмотреть, где все же риф лучше, с понтона, либо заход с пляжа. Посмотрим, покажем вам, где риф. Все-таки будем искать, где здесь самый красивый риф, чтобы показать его вам. С вами, как всегда, Ксюша и Александр. Поддержите наше видео лайком и приятного просмотра. Как всегда, идем мы и наслаждаемся. Конечно, территория отеля — это нечто. Это просто нечто. Она восхищает. Несмотря на старые номера, вот территория перекрывает это все. Цветочки, красота. Сегодня вот прям с самого утра печет. Да, вот сегодня кайф. Как-то ты заметил, те 2 дня, вот сейчас 9 утра, а те 2 дня прямо как-то с утра было прям вот хорошо-хорошо. А вот я сейчас иду, и сейчас пекло. Вот прям нужно посмотреть, сколько сегодня вообще плюсов. Потому что, реально очень жарко. Кстати, вот реально, ты обратила внимание, что с утра жара, а ближе к вечеру, ну вот уже часа в 4, так уже достаточно прохладно становится. Да. При том всем, что все-таки ноябрь еще. Самый сезон, самый сезон. Да. Мы летали с тобой в феврале, да, в том году? В феврале? Ну, я конкретно беру февраль. И после 4 часов я не скажу, что прям было вот холоднее, чем сейчас. Может, мне это кажется? Ты не помнишь? Не, потому что тогда температура в целом была ниже, поэтому тело не так прогревалось за день, мне кажется. И к вечеру оно не ощущалось. Стабильная была температура. Возможно, да. Корпуса с видом на море. Чуть не ушел в песок. Наш корпус входит в это число? Ну, это как раз вот нашего этого аквамарина. Эти корпус, номера, да. Вот, но конкретно наш номер не выходит на море. Обидно. Наш выходит вот тот крытое здание, что я спрашивала, говорю, это крытый бассейн, когда мы только вот первый день снимали обзор, это оказывается арена. Амфитеатр. Амфитеатр. Мы вам его обязательно покажем. Конечно, шоу здесь тоже восхитительное. Реально, ребята. Мы таких шоу, здесь, наверное, конечно, нигде не видели. Сцена, да, профессиональная. С дымом. То есть все супер. Большой экран. Тут, наверное, в нормальное время фильмы, кинотеатр. Какие шоу, я представляю, до карантина проходили в этом отеле. Точнее, даже не представляю. Да, реально. Тоже огражденная территория с хорошими матрасами. Я не понимаю, почему. Она платная была? Я не знаю. Кто знает, дико. напишите, почему эта территория закрыта. Все отдыхающие здесь. Моречко просто чистейшая, красивая. Бар и футбольное поле. Реально, пекло просто с самого утра. Так это ж хорошо, мы больше времени проведем в море. Да. Это ж просто супер. Не может не радовать. Глянь как. Загорим, примем витамин D. Его сейчас в Киеве очень не хватает. Море неспокойное сегодня. Ну, оно как-то с утра и вчера класс. тоже было неспокойно. А потом после обеда, помнишь, как раз? Но такая чистая. красота. Просто красота. А рыбок сколько? Рыбок этих? мелких. Блин, как его нырнуть? Раз, два. 3. Оп, и все. Оп, и все. Ой, воды нанесло. Помнишь, мы пару дней назад купались было, здесь? Да. Было мелко и Отлив какой-то, надо было, да. Ну, тут все равно Ну, отлива не так не такой, чувствуется. как в Паласе нашем Вот, уже любимом. дошли. Вот так вот от пляжа. Получается, уже начинается камни. И вот такая вот глубина. Когда нету отлива, я
60 и почти по шею. Да. Как раз там, где камни. Вот, Ксюньке уже по шею, поэтому можно свободно плыть, особо не напрягаясь. Потому что на днях пришлось идти, и идти не очень было удобно. Кстати, Ой, вот... Рыбки атакуют. нападение рыбок. Посмотрите, сколько рыбок возле меня. Самых разнообразных. Это они массаж делают люди. Вот какая стая рыбка, я в шоке. Даже не нужно плыть. Ребята, и это просто возле пляжа. Не нужно никуда плыть. Да, возле захода практически. Не нужно далеко плыть, чтобы увидеть такую красоту. И как вы видели, рыбок достаточно много. Вот. Ты посмотри, они прям вот окружают человека. Да, они прям возле меня человека. плавают. Круги тут наматывают. Сейчас покупаемся, пока, ну так, чуть-чуть намокнем. И уже дальше, Ой, вода уж такая прям горячая. да, и уже дальше покажем вам, что находится там, где уже начинается нормальный риф. Если здесь только рыбок, то я представляю, сколько же их там. Ребята, я, конечно, не знаю, номер номером, да, но тут заход просто шикарный. Тут вот я, во-первых, да, такой прилив шикардосовский. Мы уже, да, так, ну, по дорожке плывем. Вон, плывем. Вот такая дорожка, типа из буйков сделана. И уже дальше еще есть ряд буйков, за которые уже заплывать нельзя. И тут уже начинается риф. Вот эта вот полоса, о которой я рассказывала вчера, то, что люди вот от понтона и, наверное, до того понтона просто плавают вот вдоль буйков. И смотрят риф. И смотрят. Ого, сколько рыбок. Вау, класс! Просто шикарно. Вот так вот камеру сделай. Ребята, вы посмотрите, я никогда не видела, чтобы рыбы вот просто сверху, вот они все под водой, вот прям вот сверху все они, в общем. Такое, конечно, зрелище не каждый день увидишь. Блин, ну это вообще, слушай, ну вот вода. Я смотрю все на низ, тут маску не взяли, потом возьмем снимем. Я представляю, какой здесь риф. Я вот сейчас сквозь воду вижу там кораллы, такую красоту. Да, круто. А где рыба? Если не будет рыбок, если как тягают, нет рыбки. Какой-то будет пауза тягает, там нет рыбок. Мне кажется, надо сначала научиться на воде держать. Ну, как на спину, что-нибудь Понимаю,
Просто видно дно неимоверной глубины. Вода чистейшая, я не знаю, что такое с этим пляжем, почему тут так чисто, но вода здесь супер. Как тебе, Моська? Ой, Это подводное приключение. как мне моська? Блин, это нечто, у меня нет слов. Там такая красота. Вот это вот такой вроде туннель, да? Туннель, вот буйки, туннель, вы идете, и вы такое впечатление, что выплываете в открытое море просто. Там начинается вот по бокам кораллы, а туда вот так вот просто голубая дыра. Реально, как в Дахабе, вот это, ну, кто ездил в Голубую лагуну, тот понимает, о чем я. Просто, ну, это не передать словами, это просто нужно видеть. Водичка, она такая мягкая, теплая, ну, прям как... А прозрачная какая, чистая. И пахнет так... Ой. Вылазить не хочется, да? Тут да, я всегда говорю, это одним словом, это Красное море, ребята. Ну, тут больше слов, я думаю, не нужно. Это Кто был? Шарм-эль-Шейх, ребята. Да, тем более- Домина, Коралл Бэй. Оазис Аквамарин, да? Хочу сказать, что... Блин, у меня линзы, и вода попадает. Что такое интересное происходит с моими глазами. Шарм-эль-Шейх, Египет вообще, он классный в любое время года. То есть мы и летом летали, да, и всегда как бы с лета в лето. Тут вообще с лета в пекло. Вот, но Красное море, оно, блин, оно просто, я не знаю. Манит Хоть и тебя, пекло, да, манит. блин, вот, манит и манит. Вот. Но когда вы прилетаете сюда с холода, там, где дожди, Снега. ну, снега я Давно не видела. давно не видела, да, вот. Я за ними, кстати, скучила. Может быть, где-то их надо искать в других странах, я не знаю. Поищем, в Египте не снега. найдем, я думаю. Да, эти самые снега. Вот. Ну, в общем, Красное море, когда ты летишь, зная, что там сейчас холодно, я звоню по вайберу, общаюсь с родными, они в шапках, в курточках, то, конечно же, я вообще просто наслаждаюсь этим солнышком, этим морем. А риф тут нет слов, Да, одни эмоции. риф здесь просто восхитительный. Ну что, будем заканчивать наше сегодняшнее видео. Да, потому что мне солнце в глаза светит. Пишите лайки. Пишите лайки. Пишите лайки. Ставьте лайки. Пишите комментарии. До новых встреч в наших следующих видео. Всем пока-пока.